Ребят, всем привет! У нас тут... Что? А я хочу на свой. У нас тут беда-беда. Дело в том, что... Чрезвычайная ситуация. Когда мы перекидывали видео с... Короче, с фотика на ноутбук, для того, чтобы смонтировать. Но все это дело на флешке. Господи, что это такое? Куда оно взялось? Слава, смотри. Куда вот эти штуки? Это где твоя трещина. камера? Она еще раз треснула. Вот так и вот так. Короче, приятные приятности продолжаются. Блин, жесть. Теперь световой эффект. Так только что начала снимать, не было. Короче, ребят, Дамир уронил мой телефон еще ко всему. Ребят, у нас тут кое-что произошло. Дело в том, что когда мы перекидываем файлы с фотоаппарата на компьютер, мы берем через переходник, там флешка, ноутбук, в общем, перекидываем. Ну и по итогу кто-то, походу, оставил ноутбук на окне, и Дамир оттуда вытащил этот переходник с флешкой. Несколько дней назад я этот переходник нашла, на полу вот здесь в комнате. Положила его на полку вообще без задней мысли. Думаю, слава богу, что забрала. А то у нас Дамир любитель все выбрасывать в мусор. Он сам открывает шкафчики, где ведро мусорное, и туда все бросает. На. И буквально пару дней назад Слава, или вчера, Слава решил засунуть переходник в камеру, чтобы снять видео. И обнаружил, что переходник есть, а маленькой микро вот этой флешки нет. Мы сегодня начали искать ее просто по всей квартире. Слава выдвинул диван полностью, откручивал, вот эти вот спинки, эти боковые штуки, короче, чтобы посмотреть, есть там флешка или нет. Ее там нет. Полностью все там сзади, в общем, проверяли, выдвигали манеж, вытрусили весь манеж, перетрусили все игрушки. Нет нигде. Папе помогает Дамир, да? Ты папе помогаешь, сын? Да? Без шоколадки. Ты мое счастье, лишь бы ты был рад и доволен. Любовь моя! Вот так, помогал. Умница моя! Помощник мамин и папин. Самый лучший на свете малыш. Мы даже проверили фильтр в стиральной машинке. Вот здесь вот это дело проверили. Нет флешки. Давай. Потом Слава взял палку, намотал тряпочку. Что Наташа не снимала всего этого, без матов, как сказать, хаоса. Вот. Так что ближайшие влоги будут на телефон. Да. Не, посмотрим. Может, в ближайшее время. И еще ко всему, если вы видите вот эти прекрасные эффекты, это не я наложила, чтобы улучшить свое видео. Это Дамирка уронил мой телефон. Соприкосновение экрана телефона... Ну что такое булочка? Соприкосновение экрана телефона с плиткой. Катя. Да. У меня пошла трещина полностью вот так. Сейчас вам покажу вот так. Вот так. И сейчас, когда я начала снимать, я не поняла, откуда эти спецэффекты. Оказалось, что оно еще вот так по камере, где фронтальная камера, треснуло. Смотри. Короче, Чудо. вот так. Наш маленький карапуз. Новый шедевр. Это картина Ван Гога. Дамир, ты почему вот так себя ведешь? Давай вспоминай, где ты делал флешку. Ты что, разве можно папу обижать? Это что такое? Все, мыться. Мыться и спать. Нет,
В общем, ребят, к чему это я все? Хочешь, не хочешь, а мне нужен теперь новый телефон, а лучше всего iPhone 11. Осталось только найти, где взять деньги. Ну, может быть, лет через 5 я смогу себе его позволить. Задонать. Короче, ребята. Суперчат там Так есть. что печаль, печальная печаль. Вот эти спецэффекты теперь будут сопровождать меня в ближайшие несколько лет. Ты можешь перевернуть камеру другой стороной, не видеть себя, но зато у тебя качество намного лучше будет. Короче, вот так. В общем, я в расстроенных чувствах. Маленький пирожок, хулиган. Я понимаю, что ты, когда вырастешь, купишь маме новый телефон, но мне еще очень долго ждать. Памперсы. А как же ребята будут без наших видео, сынок? И мы кое-что будем крепить туда. Угадайте, что? Раз, два, три, четыре, пять. Вот эту штукенцию, которую подарила нам мама, еще когда Дамирке исполнился годик. Сюда, чтобы поместилось. Потому что за края будете ходить. Это ключница. Не так не считал. Ты думал уже все. В общем, будет висеть там. Очень классная, красивая, именная. То есть это такая полочка, ключики. Придется машину нам покупать, чтобы ключики повесить. И вот здесь можно что-то сюда складывать. Я думаю, у нас будут здесь очки, наверное, скорее всего. Которые у нас вот здесь, Славина мама еще крепила нам. Вот здесь вот. Это я. И вот какая красотища у нас получилась. Вот так будет висеть. Мне нравится. Конечно, в идеале было бы, если бы на какой-то другой стене это все было, чтобы немножко вот так не торчало. Ну, ничего. Будет так. Так, там, кстати, для двух тачек ключ. Или это для запасных? Это для двух. Или для сына велосипеда. А ты с папой разжег костер? Дамир, сынок, ты с папой костер разжег? Давай шишечки подкидывай, чтобы еще горело сильней. Шишечки. Где шишечки? Ищи шишки. Где шишки? Вот шишки валяются у тебя под ножками. Видишь, вот, смотри. Вот шишечку берешь вот так вот и раз, и бросаешь. Давай теперь ты. Вот, бери шишку. Вот шишка. Вот шишка. Бери. И бросай ее в костер. Вот так. Молодец. Давай. Молодец. Все, отходи, отходи. Осторожненько. Ой, молодец. Осторожно, осторожней. Ну, человек. Знаешь, что там помогло в розжиге? Зачем вы так много разжигаете? Почему много? Ой, отходи, отходи, отходи. Все, убирай ручки сразу. На, подкидывай. Подкидывай. Бросай палочку. Бросай в огонь. Он Вот пытается сломать ее. Ножкой пытается сломать. Давай. Наступай. Ой, молодцы. Молодцы, вместе, да? Команда. Бросай. Все, бросай. Ой, ты еще хочешь разломать?
Все, она больше не ломается. Фоткаешь нас, мам, немножко? Ой, ты мой хороший. Все, Аккуратно, аккуратно, отходи, молодец. Ну, молодцы. Ой, Бросай. Вот и отходи. там у нас бутылочки есть. Отходи, водичку отходи. наберем, продушим. Босик стоит. А? Босик стоит. Дамирке нравится костер разжигать, да? С папой будет потом на природу. Все, раз, отходи, отходи. Отходи, не лезь туда, горячо. Надо издалека. Да, это очень горячо, нельзя так делать. Слышишь меня? Смотри. Смотри. Ой, смотри, сейчас. Смотри, смотри, Дамир. Дамир, смотри. Вау. Смотри, что у папы. Смотри, что папа делает. Бросай. Раз Смотри, и отходи. Дамир, смотри. Смотри. Смотри, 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 смотри. Вау, испугался? Вау. Смотри. Опа. Вау. Тоже хочешь? Давай, держи. Вау. Все, отпускай. Отдавай папе. Так, на следующую. Все? Будешь еще делать? На. На. Не, вот это на. На. Держи эту. Иди. Аккуратненько. Ой. Держи. Вау. Все, давай папе. Давай. Нет, папе отдавай. Давай. Молодец. Давай, все, она догорела. Опасно все это, такие игры. Под контролем. Вот он очень близко взял. Я говорю, близко очень взял он. Ой, испугался. Ну хватит уже, зачем ты разжигаешь дальше? Доставим кому-нибудь. Да? Огонь горит, какой красивый, да? Иди ко мне. Иди ко мне. Иди. А что ты такое рассказывал? А? Карине. Тоже там рассказывал кучу всего. На, держи за этот край. Держи. Засовывай туда. Чё засовывай? Всё, давай. Вау. Видишь, у ребенка уже сопли начинались. Все. Отпускай. Отпускай. Опа. Всё. Опа. Да? Горит там, да? Осторожно, не много подходи. Ай. Дамир, отойди. Для блога? Да, отойди, Дамир. Мы разжигали. Это у нас спирт. Антисептик. Я так и поняла, что вы так и разжигали. Ну, вообще, это было вот так. Это было вот так вот. Щас. Короче, с помощью вот этой ерунды. Не хочет. Дамиру Так, нельзя. Отходи. Молодец, и это было отбежал. вот так вот.
подожгли, а потом Молодцы. раскачали. Молодцы. Так, на вату только поменьше какой-то. Молодцы. Да, сынок? Дамир. Дамир, тебе нравится жечь костер? А знаешь, когда мама была маленькая, мы собирались все в конце огорода, жгли костер и жарили на палках сало. И бросали картошку в костер. Представляешь, родной? Мы если поедем к бабуле и к тете в село, да, то мы обязательно разведем костер и пожарим там сало, и пожарим картошку. Да, сынок? Устроим пикник. Кстати, реально будет круто, если мы все малявки, которые раньше были, соберемся и сделаем. Уже взрослые. Да, жалко, фоток нет с того времени. Делать до-после. Да. Все. Потушили. Да, костер? Все? Еще надо. Еще? Давай еще. Пойдем. Беги набирать воду. Не трожь, только там. Горячо, нельзя трогать. Слышишь, родной? Папа пошел набирать воду. Да, будет тушить, потому что нельзя огонь оставлять в лесу. Слышишь? Огонь нельзя оставлять в лесу. Стой, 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 стой. Пойдем тушить. Пойдем. Давай, бери ведерко. Бери ведерко. Хватай за ручку. Пойдем. Пойдем, подожди. Давай, держи. За ручку держи. Так вот, держи. И этой ручкой. И переворачивай, давай. Все, потушили теперь точно. Все. Молодец. Все, больше не надо. Все, потушили, молодец. Пожалуйста. Что-то он еще до сих пор дымит. А это уже потухнет. Еще? Ну давай еще одно ведерко. Ой, довольный какой. Ой, какой довольный мальчик. Осторожно. Папа пошел водичку набирать. Да? В водоеме. Так. Стой, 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 стой. Стой. Вон, смотри, идет с ведерком. Ой. Ой, Адамир уже знает, что делать, да? Так. Стой. Стой, стой. Давай. Надо хорошо тушить. Вот сезоны пожаров, да? Чтобы ничего не загорелось в лесу. Вот, молодцы. Всё, теперь точно потушили. Все. Все, теперь нужно собирать ведерко. Давай, все, собирай теперь. Давай. Опа, держи. Всё. Давай, Дамирка садится в трон. Так, Родной, уже почти 10 часов. на я тебе что дам. На. На, спиннер твой. На. Смотри. Вау. Сегодня Дамиру женщина одна в магазине подарила спиннер. Опа. Желтый, классно, подходит под его куртку. Ой, ой, ой. Дамир сначала нравился, он его постоянно просил крутить, а потом начал его выкидывать. Все, пойдемте домой, уже Домой поздно, пойдем. Дамир. Давай на ручке. Давай, все, хватит, все. Потом еще. Все, уже ночь, уже холодно. Пойдем. Потушим его, не переживай. Все. Все, пошли. Ручки согрелись, все хорошо, пойдем. Уже темно прям. Ну, не видно вам, но ребит в камере уже все, потому что темень уже. You are not my first kiss. That's why I don't feel nervous. All my life I've been waiting for